Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Что за шум? Долбаный компрессор.
Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Что за шум? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет. А что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Твою же. Что за черт? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Долбаный компрессор.